have ways of blowing things up. Здорово, ребятушки, с вами Оладушки, и сегодня у нас путешествие на дикую планету, Journey to the Savage Planet. Как-то немножечко задержалась у нас на теме космическая тематика, но ничего не могу сделать, потому что выходят хорошие игры, и в них хочется поиграть. Хотя ладно, ну, я не знаю, насколько Doom можно считать космической тематикой, все-таки это был шутан про демонов. Хотя да, мы там тоже побывали в космосе. Ладно. Опять же, я про эту игру ничего не знаю. Кроме того, что про нее очень хорошие отзывы. Я не смотрел даже практически скриншотов. Я не видел ни одного видео. Не смотрел обзоры, геймплей, ничего. Просто увидел, что на нее очень крутые отзывы. И вот мы здесь. Давайте посмотрим, давайте попробуем это путешествие. Я считаю, оно должно быть интересным. Я также не знаю, как это все будет сейчас происходить. Берите ячейку, давайте вот эту. А, компания 0%. Хорошо, здесь уже есть компания. Начнем с этого, что это уже хорошо. Поехали. Kindred Aerospace. Интересное название компании. А, понятно, что все так размыто, потому что это на их экране, а не на моем. Эррор. Блин, эррор, это не очень хорошо. Мы сейчас куда-то не туда прилетим. My name is Martin Tweed, president and CEO of Kindred Aerospace. Привет, чувак. Thank you for joining the Pioneer program. Угу. For almost 30 years, Kindred has been striving to help humanity expand beyond the confines of Earth. And I am excited to announce that many industry observers now consider us the fourth best interstellar exploration company. Из скольки? Четвертый лучший из скольки? Manufacturing batteries and solar arrays for use in extreme climates, to our line of athletic footwear and chic survival apparel. We have been continually striving to drive humanity further from the bottom of the oceans and now to the stars. Our next step is to move beyond pure exploration and into settlement, which is why you are here. Our scientists have identified several planets that may be fit for human habitation. Yours is ARY-26. Your job is to explore the planet's surface, catalog its creatures, threats, and opportunities, and send your data back to our crack team of scientists. Ну, допустим. The more you discover, the more we'll be able to guide your experience and highlight objectives for you and your partner. Есть напарник? А, если. Every effort has been made to ensure a comfortable and safe journey. Recent budget challenges plus the unknown natures of the obstacles you will face mean that we were unable to send you anything in the way of equipment. Серьезно? But don't stress, however, as your habitat comes equipped with a 3D printer that is more than capable of turning any old space trash you discover into useful items. Ну, не знаю. All the fuel in your javelin was used in the journey from Earth and landing on the planet. Экран побольше. You will need to discover a local resource that you can refine into an appropriate fuel. Unless, of course, you decide to spend the rest of your life off Earth. But I don't want to take up too much of your time, and I'm sure you're very excited to explore. So I wish you good luck. We will send updates on your progress as you complete your scheduled surveys. Stay alive, and see you soon. Welcome. My name is Echo, and I'm here to help guide you on your mission. But first things first,
Please log into the computer and fill out a teeny-weeny questionnaire, if you don't mind, so we can make sure you're not crazy. Я, извините, я вас мучил вот этим экранчиком, там был большой экран, который можно... Знаете, корабль... смотрите, какие пузатые тут телевизоры. Как все пластиково выглядит, и где-то каким-то образом... Ико, заткнись, пожалуйста. Ладно, давайте я с ней поговорю, потом выскажу свое мнение. Как бы у меня уже есть некое мнение по поводу всего этого, ладно. А, офигеть. Значок Kindred вот этот выглядит как pause play, если чё. Кажется, у тебя получилось. Хорошая работа. Согласно твоему контракту о поощрениях для действующих сотрудников Kindred, тебе предписывается регулярно отправлять отчеты от задания. Начнем. One of my jobs is to continually assess your mental state, and as space sickness has been an issue for some other recent explorers, could you please identify yourself from this gallery of faces? Ну, понятно же, что вот это я. Thank you. I'm super glad you're not crazy. Это была ирония сейчас, или это было... Ну, ладно. Спасибо за уделенное время, исследователь. Угу. Это конец отчета. Пожалуйста, нажмите кнопку «Отправить», чтобы отправить свои отчеты. Минуточку, по-моему, компьютер решил, что, типа, раз я указал, что я собака, значит, со мной больше не о чем разговаривать, просто сказать мне всего хорошего. Ой, так, новое видео. Hi, my name is Martin Tweed, president and CEO. Так, это мы видели, спасибо, сообщение, добро пожаловать. Приветствуем имя исследователя. А, знаете, когда делают рассылку по почте, там, сотням людей, и в каждом письме вместо вот этого имя исследователя нужно вписать имя настоящего человека, но кто-то забивает на работу и просто рассылает всем бланк вот такой вот. Поздравляю с первого дня твоего великого исследования и приключения. С нескрываемой радостью приветствую тебя на планете... Название планеты. Угу. Ты ключевое звено в миссии Kindred по исследованию далеких планет. Крайне важно, чтобы такие храбрецы, как ты, тщательнейшим образом изучали планету, переворачивали каждый камень, сканируя каждую травинку, добавив все возможные полезные ингредиенты из каждого зверя. Зверя, их убивать что ли буду? Которого встретишь на своем пути. Угу. Только так ты расширишь нашу базу навыков и позволишь человеку расселиться по бесконечным просторам космоса. Всю свою историю человечество было заперто на Земле, но теперь мы сможем разрастаться, мы станем более значимыми. Помоги нам в этом. С наилучшими пожеланиями, Мартин Твид, основатель и генеральный директор. А, так тебе через так. А почему оно мигает? Ну, ладно. Реклама? Это есть новое видео, да? Да. Ясно. Это то, что нам сейчас показывали. Это реклама. Это, по сути, та еда, которая у нас будет. Я так понимаю, мы ее можем купить вот здесь в автомате. Вот приманка. Да. И, собственно, ребят, то, что я хотел сказать, что вот эта вся атмосфера, посмотрите, это старые телики, вот эти вот ящички, все это очень напоминает атмосферу из Чужого, на космических кораблях Чужого. О, КТ, привет. Вот эти старые компьютеры, мониторы, вот эта вот оранжевая вся штука вращающаяся. Знаете, это все создает атмосферу из хотя бы из того же Alien Isolation, хотя бы сделан очень сильно по канонам первого фильма. Только там все было белое и бежевое, а здесь все такое в оранжево-серых цветах. Если вы опять же вспомните, на Севастополе встречались комнаты с оранжево-серыми цветами. Ну ладно, кто играл, тот вспомнит. Ладно, ребят, поехали. Нам пора на улицу. Телепортнемся. Использовать телепорт. То есть по-нормальному я выбраться из корабля не могу при приземлении. У меня неплохо так разломало, деформировало корабль. У меня есть этот Грок спрей, без понятия, что он делает. У меня их три штуки. Круто. Что такое Z? Сканирование. А таб?
Йо, красота. Я вас понял. Ого. Ого. А что-то кроме спрея у меня есть этого? Журнал — это у нас задание. Запустите картографы. Ну, это понятно. Так, Грог. Грог. Инвентарь полный. Удерживайте для прицеливания, отпустите для броска. У нас тут полное... А зачем? И тут... Вы кто такие вообще? Вкуснотища, которая к тому же можно использовать в качестве приманки для существ поблизости. Удерживать для прицеливания. Я не уверен, что я хочу с этими существами встречаться. Я могу ходить, могу ползать. Могу прыгать. Ага, спасибо. Там что-то у них можно взять, что ли? Я уж не знаю. Я не знаю, насколько они опасны. Жрите! Ну ладно, по крайней мере, они отвлекаются на эту штуку, хотя мне показалось, что вот этот мог меня сейчас спокойно укусить. Они выглядят такими миленькими, маленькими, все дела, но... Нет! Что ты сделал? Я не ту кнопку нажал. Так, окей. Что ты от меня хочешь сейчас? Я, блин, хватит на Q нажимать. Z, для текущей цели. Ага. Мне сюда где-то снаружи корабля ты имеешь в виду, или... Внутри. Нет, это сзади, я понял. А, надо было сразу разобраться. Есть, вот оно. Вот этот мини-псих мне сейчас понравился. Так, что это выехало? А, это я выпустил этих дронов-разведчиков. Спасибо. Don't forget to continually scan your surroundings. The camera will transmit data back to Kindred HQ, which will send you blueprints for stuff. Then you can collect stuff to make the stuff in the blueprints, and that stuff will help you survive against the stuff you took pictures of. Что-то на крыше моего корабля, но попасть туда, я так понимаю, не смогу, да? Че это то-то? Протокол посадки. Просканируйте дротик, определите повреждения. А, я понял. Все. This exterior panel must have been knocked loose on landing. I am adding a location marker to your compass. Please find it and scan it. If you lose your way, you can always hit the survey button to highlight its location again. Вот, вот так можем просканировать. Да, просканируй. Повреждение нашего корабля. Если вы сможете найти источник топлива, то сможете вернуться домой. Если вы не сможете найти источник топлива, поздравляем, вы уже дома. Это было сейчас жестоко. Если вы не сможете, поздравляю. А, мне сюда. Ого, тут был еще один проход, я его не заметил.
Так. There is our missing panel. Well done. In the future, whenever you need help finding your currently selected objective, you can use survey to orient yourself. The javelin is basically intact, but in need of minor repairs. If we ever want to relaunch. Значит, The cartographers found an alien alloy we could maybe use to repair the ship. Let me mark it. I am detecting a fortuitously fragile surface nearby. Please scan to confirm. These crystals look extremely breakable. You could take out some unexamined aggression on them. So, looks like you will need a new tool in order to venture further. I have added a new blueprint to the Javelin's 3D printer that should do the trick. But in order to print it, you'll need to gather some basic resources from the local fauna. Aww, it's chilly. Значит, мне нужно будет собрать эту штуку, я понял. Q, да, Q. Туда вали! Углерод я собираю, понятно, хорошо. Это моя выносливость, кстати, на shift, она... Так, мне вернуться на корабль, вы имеете в виду, да? Хорошо, давайте. Это интересно. Anything you drop outside the javelin, however, will stay there until you go and grab it with your meat hands. Ребят. Fat and gristle finding its way to your trash? What a waste! Or even worse, the toilet? Disgusting! Put a smile on your face using your meat waste with Meat Buddy, the reconstituted buddy, seriously? Just take your animal waste products, rotten flesh, and laboratory thrown proteins, and simply toss in the hopper. Choose the number and type of appendages, and in just four short clychips, your new best friend will emerge, ready to cuddle. Meat Buddy, the snuggly playmate from Slimo. Какой чувак это все делал, Meat Buddy? Так, print here. Что я могу сделать? Оружие. Время. Так. Готов для создания. Пистолет. Кочевник. Да, печатаем. Пистолет на чужой планете — это всегда нужная вещь. Кстати, да, ребят. Здесь вот эта программа называется Pioneer, первопроходец. И если вы помните в Outer Space, Outer Worlds, прошу прощения, там корабль назывался Groundbreaker, его тоже перевели как первопроходец. По сути, немножечко разные вещи, хотя, пожалуй, перевод верный. И еще кое-что насчет перевода. Здесь наш корабль называется Javelin. Javelin — это метательное копье. Но, пожалуй, переводчик хотел... Ну, как бы на русском языке это не звучит, называть корабль метательным копьем, поэтому назвали дротик. Так, на секундочку, дротик раза в 3-4 меньше, чем метательное копье. Ну, это ладно, такие уже... Я могу где-то понять, почему они переделали перевод, потому что ну, так просто лучше звучит. Хорошо. Оружие. А где я могу его получить? Или, ну, я его сделал, оно у меня уже есть, или где, или как, или что? Инвентарь полный, круто. Да, тут у нас это новая видюшка. А, новое письмо. Не забывайся о системе ценностей Kindred. Угу.
Представители исследователи поздравили с колоссальным прогрессом в исследовании планеты, хотя мы уверены, что к этому моменту одиночество космической изоляции начало сказываться на твоем психическом здоровье. Мы хотим, чтобы ты знал, твоя жертва не прошла незамеченной. Мы лично слышали, как Мартин Твид, бесстрашный и бессмертный генеральный директор Kindred, назвал довольно занимательным односторонний... Одностраничный сжатый отчет об результатах исследования наших 74 первопроходцев, среди которых значишься и ты, отличная работа. То есть 74 первопроходца, весь их отчет вложился в один сжатый листочек. Ну, типа, блин, ладно. Вы поняли. Продолжая работу на изучение документов своей новой замечательной планеты, документированием, пардоньте, не забывай всегда и во всем исследовать системе Kindred. Мышкой не прокручивается почему-то. Исследуй тщательно, загляни под каждый камень. Если камень не хочет подниматься, раскроши его в щебень. Будь любознательным. Заглядывай в каждую щель и закоулок. Если вещи закоулок кажутся тебе слишком опасными, залезай туда и все равно там все проверь. Ведь мы за это платим. Гордись своей работой, защищай собственность Kindred от любой цены. Передовые космические технологии стоят очень дорого и сложны в производстве. Напечатать тебе пару новых конечностей стоит намного дешевле. Наслаждайся. Спасибо. Про Mid-Bud я не уверен, что... Так, снаряжение. Понял, как это примерно работает. Ранец у меня есть, прикольно. Итак, визор, ранец, перчатки, гроб, пушка. Кстати, вот недостаточно ресурсов, все, я понял. И на это нужно 100. На это нужно, кстати, немного. А это что у нас вообще будет? Увеличенный урон. Мы можем сейчас пойти насобирать, это не так много. И на это нужно 100 и 100. Аккумулятивный выстрел. Ладно. То есть, насколько я понял, сейчас я выйду, и у меня будет пистолет. Это так или... Да, это так. Попробуй выбраться из ледяных пещер. Мне интересно. А через это я пройти не могу. Могу. Я не уверен, хочу и стоит ли мне их убивать. Они срут, короче, этой штукой. Вот я подобрал 50 углерода. Я могу сейчас сразу вернуться, сделать себе прочный выстрел. Ты серьезно? Блин, меня ударил два раза так-то. Они лопаются? Они просто лопаются, серьезно? Они переедают и лопаются? И они здесь заново появляются. Это мы... Так, теперь мне стало интересно, как мне подлечиться. И что у меня с патронами, еще интересно. Да, они здесь появляются заново. Привет, чувак, извини. Все, я понял, как это работает. Как мне подлечиться? Давайте сразу, пока я здесь, сейчас быстренько сделаю себе повышенный увеличенный урон.
Раз я могу это сделать. Во-во-во, она говорит, у тебя есть апгрейд, если ты хочешь. Вот я за этим сюда и... Monkeys Micro Mills Plaza, the ultimate Earth life simulator. Create tiny human life forms by just adding sub-zero radioactive water to a micro life powder packet and see your mall's inhabitants grow in just minutes. Watch them stroll, shop, and live as they autonomously move throughout their very own shopping complex, completely unaware of your presence. Engage in fascinating examination of standard Earth activity or declare a Black Friday and send your shoppers into a violent bargain hunting frenzy where only the strong survive! Mini Mall Monkeys Micro Mills Plaza comes with environmentally stabilized shopping mall bio chamber, 3 packets of powdered micro monkeys, and stirring stick from Lil Labs. Lil Labs. Кто делал все эти рекламы, блин? Это... так, да, хочу вот это. Для этого... Мне интересно, что вот это за второй ресурс. Наверное, мы его потом посмотрим. А, это кремний, все, я понял. Алюминий, кремний, углерод у нас есть. И инопланетный сплав. И непонятно пока, как его добывать. Хорошо, я вас понял, спасибо. Письмо? Нет, только видео новое. Ну, мы все эти видео видели. Какой-то ламбур. Хорошо. У нас есть оружие. Я не знаю, как нам подлечиться. Я надеюсь, нас... Да, нас вылечат автоматически при выходе из корабля. Такие страшные звуки. Когда он это... Ага. У нас... Так, я думаю, что патроны бесконечны, насколько мне это кажется. Ну, это было бы правильным, по крайней мере. Все, я понял. Заглядывайте в каждую щель, они говорят. А я туда... Я же туда не долечу, да? Мне кажется, что нет. Ну, по крайней мере, сейчас не буду пробовать. Это недалеко от корабля, я всегда успею сюда вернуться, если что. Я буду разбивать фиолетовые просто по одной причине, чтобы я знал, что я здесь уже был. Ну да, тут явно какое-то здание. Чё за жижа? Понял. I have received an urgent message regarding the tower from our president and CEO, which is available for your viewing pleasure at the habitat. Please return as soon as you have a moment. I am detecting a nearby organic compound which may be useful on our exploration efforts. Please scan it. Они лопаются с первого раза. Интересно, что вот это за штука? Понял. Это его глаз катается тут, фига себе. Зачем я это делаю? Я путаюсь в кнопках. Which would in turn allow you to be more
local climate. Long-term impacts are unknown, but ingestion is, of course, completely your decision. Please remain calm. I am monitoring your physical response. All is as predicted. I am adjusting your health and biofeedback to reflect your improved suitability to the chemical mix. I salute your continued embrace of adventure. Это дало мне одно здоровье дополнительное. Puffer birds may not look it, but they're salty as hell. Эта штука, это был апгрейд здоровья. Прикольно. Что вот это делает, мне интересно. Я это уже второй раз вижу. Мне, в принципе, туда, далеко туда. О, там есть еще одна такая штука. Давайте я пойду за... Что, блин? Тут и такое водится? Ого, офигеть. Так. О! Чувак. Я хочу туда запрыгнуть, так-то по-хорошему. Там... Там житуха есть. Дополнительная, ладно. Пойдемте. Так, одни взрываются, одни обычные, но они просто кусаются. Вода, наверное, горячая, что ли, не знаю. О, сюда я могу подняться, хорошо. Бассейн... Здравствуйте. Exactly like a normal squid, except for its aerial properties and size and everything about it. Ясно. Даст мне еще одно здоровье, нет? Или... А, их два теперь надо. Блин, они меня видят, и они меня атакуют, если что. Вот из кого я получаю вот эту штуку. Правда, я не уверен, что я хочу туда... Ох ты ж, ё, сколько вас тут. А мне, видимо, туда и надо, да? Угу. То есть я бы сюда провалился. Так, ладно, вода мне не вредит. Ну, то есть я схитрил и пошел вокруг. Хотя, по идее, я должен был просто сюда провалиться. Что за звуки, ёпарасоте? Интересно, здесь... карта как-то... Вы уверены, что муравьи тут такого же размера? Я что-то немножко в этом сомневаюсь. Зачем я выбрасываю приманку? О! Здравствуйте. Собирать я это не могу. Я почему-то выбрасываю приманку, этого делать не стоит явно. Надо будет как-то вернуться когда-то. Блин, что за звуки? Привет. Просто Q очень близко к табу. Табом мы сканируем, типа, а Q выбрасываю приманку и... Так, но она меня не трогает. Я его тоже не буду трогать. Like a normal puffer bird, but wrinkly. Хотя нет, мне придется их всех убивать. Из этого ресы добываются.
Блин, там что-то большое рычит, я не знаю. Офигеть. Ну это же явно какие-то следы цивилизации. Статуя. Вы серьезно? As much as you may like to make the attempt, the jump in front of you is beyond your current capabilities. Понятно. But fear not, the cartographers have found a deposit of a rare fluid which could be used to synthesize the fuel for some basic jump thrusters. Please redirect your exploration efforts towards it. Так, ранец прыг. Требуемый элемент не обнаружен, а где он может быть? Так, ну это я искал уже. Как там Z? Мне туда, я понял. Ты кто такой, блин? Че из тебя вот... Ой, с тебя что только не выпадает, блин. Ты хороший чувак. Блин, веду себя как варвар. И меня заставляют это делать. Потому что из них ресурсы добывают. Спасибо. Спасибо, выручил. Значит, сюда, здесь не это, я понял. Тут есть пропасти, просто куда можно провалиться, и до свидания. Ой. Да, я знал, что я упаду здесь. Я это прям почувствовал на своей шкуре. А здесь есть сохранение? Как здесь вообще проходит сохранение, мне интересно. И как мне до этой штуки дотянуться? Я бы хотел, например. Явно увеличение хп-шки какой-то. Это прицел, понятно. Мне куда-то туда. А, это хилка. Все, я понял наконец-то, как это работает. Все, что оранжевое, это хилка. Или добавляет, или увеличивает, или... Блин, все-таки прилетело. Фу, убери эту какашку с моего скафандра. Все, ясно, ясно, ясно. Более-менее разобрался. Так, мне нужна вот эта штука. Ну, давайте. Нет, не эта штука мне нужна. These are like low shrubs, but lazier. Угу. То есть давайте типа такие сразу в пещеру пойдем, да? Все же нормально. Давайте здесь пролезем сейчас. Взять. А, это дает мне минуту света. Прикольно. Буду знать. Окей, если я сканирую, у меня сбивается... Я не могу запрыгнуть. Почему? Ну, мне же явно наверх, не? Алюминий взяли. Так, 50 метров туда, черт побери. А,
Почему я не могу забраться? Туда, куда мне надо. Или я просто пошел не тем путем. Стойте, ребят. Алюминий я нашел. Это я нашел. Я что-то не понимаю. Может, мне в другую сторону как-то там надо будет пройти. Давайте сейчас посмотрим. Надо прекратить перезаряжаться после каждого выстрела. Ты кто так? А, ты просто кристалл. То есть, минуточку, на такие вещи я запрыгивать не умею, да? Цельный кристалл. Добавь соль по вкусу. Мне куда-то... Ну, явно в эту пещеру, да? Здесь ты мне предлагаешь залезть? А так можно? Ну, явно же нет. То есть... Ну, по идее... Что, просто по кругу вот так про... Тьфу ты, блин! Вот это бесит. Я же мог там спокойно сейчас забраться. Ну, что за фигня? Он же мог там зацепиться, забраться. Запутали меня. Да. Мне, в принципе, туда надо, я так понимаю, да? А туда я смогу попасть каким-то там непонятно другим путем. Давайте. Начало, оно же должно быть типа несложное, все дела. Посмотрим. Кстати, светлячок у меня заканчивается. Не знаю, вся эта идея со светлячком, потому что, ну, как минимум, у космического путешественника должен быть фонарик. Так его через так. Я не допрыгну туда. Я не допрыгнул. Я молодец. Так. Давайте посмотрим. Может, кстати, с разбегу стоило. Там появилась подсказка, я, честно говоря, просто не заметил, что она мне сказала. Это подсказка. Давайте я заберу. Спасибо. А это не алюминий? Странно, это было очень похоже. Чтобы лезть вверх, нажмите... Что? Да, с прыжком. Вот это мне здесь и порекомендовали. Есть. Так мы запрыгиваем. Он такие пощечины отвешивает. Хорошо, да, вот то, что мне нужно. Сейчас мы эту штуку проанализируем. Прыг-прыг. Мне вернуться сейчас на корабль, я так понимаю, надо, да? Давайте попробуем. Ай, блин. Ну, знаете, пока это все прикольно выглядит. Очень необычно. Все эти зверюшки, всякое такое. Все это, по-моему, сделано
А, да, туда я пока не запрыгиваю. А, все это сдел... Почему? До меня только что дошло! Вот же я тупица! Когда... Я думаю, почему, когда я бегаю... Вот, слушайте. Когда я бегаю, у меня звук, как будто собака запыхалась. Я думаю, то ли это баг, то ли еще что-то. Я же сам выбрал собаку в начале. Я думал, это прикол. Это не прикол, черт побери. Я играю за собаку. Looks like some sort of transport device. If you turn it back on, we can kill you here and make a clone of you at another one you've activated. Or, sorry, I'm supposed to say teleport. Before you jump in, Kindred says I need to read you a 400-page waiver absolving them of all responsibility. I speed read. 74 кремния я всего лишь собрал, серьезно? Я думал больше, честно говоря. Thing working? Sorry, buddy. Hey, hey, yeah, you. Hi, I apologize for the one-sided nature of this message, but you know, communication across vast distances makes it impossible to do anything else. So I hear you've arrived on ARY-26. And I've seen some of the preliminary data, and I have to tell you, we have a few questions. Well, as you know, every planet we initially surveyed showed no sign of intelligent life. The only thing is, your planet is, wrong. Not wrong, strange, unusual. Mm-hmm. We need to know what's inside that structure. Okay, how did our scanners miss it? Who built it? I need you to dig up everything you can. We are searching for a new home for humanity, after all. I need you to transmit this data directly to me, okay? I've already updated your transfer protocols. This needs to be our little secret for now. Не знаю. Scraps, fat, and gristle finding its way to your trash? What a waste! И тут реклама, короче, офигеть. Просто дофигища рекламы. Так, итак, ранец-засранец, иди сюда, прыг-прыг. Печатать. Двойной прыжок, что ли, у меня будет? Ранец, прыг-прыг, пусковые ускорители. Так, ладно, это будет весело. Здесь у меня до сих пор не хватает кремния. Я думал, что я его собрал больше, честно говоря. Усовершенствование увеличивает... Вот это вот я бы сделал, на самом деле. Ну, то есть... там нужно будет еще несколько медузок этих убить, и из них выпадет нужный мне кремний. И все будет хорошо. А как мне сохраниться? Или я сохраняюсь каждый раз, придя сюда? Вот этого вот я не знаю, в этом я не уверен. Хорошо, ребятушки, давайте тогда на этом пока что остановимся. Наше знакомство состоялось, я немножечко протупил. Самой яркой чертой было то, что я выбрал собаку и оказался, черт побери, собакой. Я просто вижу-то перед собой руки, и я думал, что это просто прикол такой, что я сейчас выберу... фотку собаки, отправлю им и всякое такое, а это оказался... Ой, ладно, это немножечко оказалось выше моего понимания. Все круто, все классно. Мы продолжим тогда в следующей серии. Пока что на этом все. Спасибо, что были с нами. Всем удачи, добра, бобра. Всем оладушек. Всем покеда.